Накануне, в этот же день, согласительного совета, который состоялся позавчера, 28 человек с антимайдана пришли на Майдан и сказали, что их обманули, им не дали 600 гривен и им не дали возможность вернуться назад. Сегодня я узнал, что это не первый случай, что такой же случай произошел неделю назад, когда 54 человека остались в Киеве без какой-либо возможности и средств к возвращению в Одессу. Это, к сожалению, очень плохо, потому что власть уже дошла до такой степени, что она не может управлять даже своими своими ресурсами, которые у нее есть. Они могут только отправить людей, пообещать им какие-то деньги, а дальше они не могут обеспечить то, что хотят добиться. Поддержки курса президента Януковича. Курс этот, как мы видим, ведет нас в тупик. И чем дальше мы заходим, тем этот тупик все ближе и ближе. Взяв кредит России 15 миллиардов долларов, как обещают, но это, в общем-то, еще такая цифра очень относительная, руководство рассчитывает, что оно вытянет экономику. Но эксперты считают, что этих денег может хватить только лишь на год. Я думаю, что э, наша власть во главе с Януковичем и Азаровым, они рассчитывают дотянуть только лишь до выборов. И ни о чем они не думают, только лишь о том, чтобы остаться при власти. Они о нас с вами не думают вообще. Они не думают о нашем процветании, о нашем благополучии. Они думают только лишь о том, как остаться у власти. Но мы все равно победим. Все равно те требования, которые ставит оппозиция, ставит народ Украины, он не все равно, мы добьемся победы. И вы должны в это твердо верить. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! И слава Украине! Героям слава!